Вот он, мангал. Это у нас хутор Ленина. И давайте будем описание давать. Это то есть разделочный столик к мангалу, который идет. Вот она кладочка. Кладочка этот. Вот она, мятый кирпич, что такое. Вот, то есть стопочка у нас получается. Вот у нас вставочка. Это у нас кузнец вставочку делает, пожалуйста. Вот она, дровяник. Это у нас рядышком идет печь под мангал, под казан. Вот они у нас дверочки, патиные закрытые. Вот у нас здесь столешница большая, тут мойка, разделочный стол, газовая печка будет стоять. В принципе, все. Это у нас старение, это дерево у нас. Мы его состарили, сделали стареньким. Вот оно у нас лопаное, все как положено. А этот не видно. Ну, что такое торец? Состаренный, будто ему лет 100. Ну все, в принципе, кладочка. Кладочка идеальная. Все четко идет. Все шикарно. Все зависит от кирпича. Тут кирпич такой с крошечкой.